Черносливная каша, вкуснейшая, очищающая. Берем 10 черносливен, замачиваем на ночь в воде. Утром перекручиваем их на блендере с тыквой, с изюмом. Ну, изюм тоже можно замочить на ночь в воде. Семя льна тоже предварительно замоченное в воде можно добавить. Можно добавить кульниную. На соки можно сделать на воде, на теплой. Можно маслице добавить. Перекручиваем, перекладываем в чашечку и наслаждаемся. Вкуснейшее черносливное пюре.